Что есть, что бухнуть? Здесь Михалычу Чижик один на Ниссане бутылку этой подарил. Как его? Самбуки. А Михалыч ее нам передарил, как лучшим работникам. Как единственным работникам. Да ну, фигня какая-то. Я лучше пиво. Фу, пахнет как сироп от кашля. Меня с детства от него тошнит. Короче, я это пить не буду. Ну так-то пойло вообще какое-то замороченное. Тут целая наука, как его пить. Типа наливаешь, поджигаешь и обязательно закусываешь кофейными зернами. А где у нас кофе? Точно не будете? Хрен с вами, мне больше достанется. У тебя, походу, 2 года сейчас кашля не будет. Нормально. Все, погнали на стриптиз.